Здравствуйте, дорогие друзья! Представляю вам скутер, который еще первый раз в жизни видим. Irbis RZR. Самое интересное, что я сразу же заметил, что двигатель здесь немножко другой. Посвети вот здесь, вот покажи. Его привезли в таком виде, как бы полуразобранный. Что-то не заводится, никто не разобрали, в чем причина. Крышка клапанная, крепится на два болта вот таких вот. Так, сразу же еще что заметил. Вот шланги идут вот отсюда, два шланга снизу. Вот покажи, они здесь отсюда видно будет. Нет, они к картеру двигателя снизу подсоединяются. Вот здесь отсюда покажи, отсюда. Снизу подсвети, покажи. Снизу картер, вот отсюда, снизу, вот отсюда покажи. Прям вот где подножка. Видно? Да, шланги видно. Попробую наклоню, чтобы тебе удобно будет снять, может. Видно? Да, видать, да? Не видно? Да, видно шланги эти. Они с картера откуда-то идут. Итак, шланги идут вперед. Покажи, что там впереди. Я это заснял там. Нет, впереди вот здесь покажи. Впереди. Крылом. Под этим. Передним. Под передним. Сюда вперед иди. Они идут сюда вперед. И вот мы здесь обнаружили масляный радиатор. Так что вот поняли, для чего эти шланги. Дополнительное охлаждение масла. Более продуманная система, конечно, прикольно. Ну, в принципе, и 157 вроде неплохо бегал. Так, в общем, вот такая система. Сейчас теперь покажем, какая визуальных больше изменений мы не нашли. Я открою унитаз. Стартер как на 157-м. Карбюратор такой же. Вроде визуально больше ничего не отличается. Ходовая тоже похоже все. Ну, задний гидравлический тормоз. Это уже как бы идет в норме уже на всех новых моделях. Как бы должно быть. Так. Тормозанчик отглядала. Задний работает, не работает. А что там? Непонятно. Так, вот передний. Задний что-то не работает. Они еще и болтаются что-то. Там что-то походу. Управляйка, может, капец. Нет, масло стекла, может, тормозуха или что. Ну там колодок тоже нет, надо это будет менять. Болтается направляющих они как бы. Ну там уже какая-то резинка подложена, кстати, вот сюда нужно будет комплект. Да, кстати, у меня это все есть. Вот пришло. это все, да. А это что такое? Это коммутатор, что ли? Это, да, уже какой-то спортивный коммутатор стоит. Думаешь, это завод или это... Я думаю, скорее всего, это колхоз. Ну, я не знаю, такой скутер первый раз видим. Итак, показываем теперь маркировку двигателя. Покажи внизу. «161». Как там? 161 КМК, что ли? КМК, да. Вот такая вот чудо-юдо, рыба-кит. Будем разбираться, почему не заводится. Так, сначала вот давайте еще откроем клапанную крышку. Посмотрим, что там такое. Думаю, тоже ничего нового не увидим. Ну, головка по-любому уже будет другая. 157-го 100% не подойдет. Своя какая-то. Надо поставить, ну, хотя бы распредвалы или там что, как все устроено. Два болта на 10. Отворачиваем. И смотрим, что там. Оп, вот такие вот болты. Вообще интересно. Ну, как по мне, стрёмно сделано. На 57-м как-то лучше как-то крепеж, но по 4 болта по кругу как-то солиднее, я не знаю. Лучше зажим, как бы 4 угла, все дела. Здесь маленько убрать. Сейчас, подожди, смету щеткой с меткой. Смени. Вот такая вот хрень. Да. Как я и сказал, внутри покажи. Резинка здесь, конечно, получше. Ну, потому что зажим похуже. Два угла всего. Как-то стремнее сделано. Как видим, все уже по-другому. То есть головка однозначно не подойдет от 157-го. То есть вот так. Поршневая, вот не знаю, поршневая, я думаю, такая же.
Не стали уже до конца заморачиваться, китайцы что-то переделывать. Не пойму, для чего вот это нужно было переделывать. Да? Вот этот механизм вроде неплохо работал, все на 157-м. Для чего? Сейчас как раз проверим, я думаю, на клапана. Так, смотри, крепеж, кстати. Этот распредвал. Гляньте, на 2 болта закручен. Подножка поворачивает. Смотрите. Надо еще разобраться, как здесь метки должны быть. Подозреваю, что вот эти метки VI, это как должно быть внутри, а вот это может параллельно. Ёх, блин. Нет, что-то, наверное, не то. Надо разбираться, как метки должны быть. Давай снимем так ту крышку. Выведем по мертвой точке, как на 157-м, да? Посмотрим. Да. Точно. Вот крышку, где крыльчатка, по этой метке поставим, попробуем, посмотрим там, как метки будут совпадать. Самому интересно, как должны быть метки. Так, теперь нужна отвертка. Крайне неудобно. Вообще турбо Привыкли к неудобно. неудобствам. Так, придется, наверное, отворачивать пластмасс. Так, снял я эту крышечку все-таки. Изъебнулся. Ну что, давайте выставим здесь мертвую точку. Вот так. Сейчас посмотрим здесь. Если что, прокрутим еще разок. Блин, шланг этот мешает. Здесь ну все. Ну да. Один зажат, другой, скорее всего, думаю, не попало в нужное место. Или, возможно, цепь проскочила. Тоже не исключаю такой вариант. Да, она какая-то слабая. Скорее всего, проскочила здесь цепь. Возможно, здесь все серьезно. У нас снизу болтается цепь. Сейчас еще попробуйте, наоборот, прокрутить. Если опять не попадем в метки, значит, скорее всего, проскочила цепь. Это опять мертвую точку мы выставили. Что у нас мы имеем? Опять этот клапан у нас охрененно слабо зажат. Подозреваю, что проскочила цепь. Подозреваю, что проскочила цепь. Потому что она вот себе, обрати внимание, покажешь, нет? Вот здесь вот снизу. Вот, или подожди, она уже здесь, по-моему, растянута. Это натяжник на все вытянутый. Вот. Оп. Видно, да? Вот она. Спокойно. Да, давай отверткой поболтай, да? Вот оттуда. Наша цепочка. Спокойно болтается. Натяжник ее не держит. В общем, такие дела. Возможно, будет классное видео по разборке этого двигателя. Потому что у нас цепочку, наверное, придется менять. Скорее всего. Ну, посмотрим, может, натяжник. Можно будет что-то с натяжником поколдовать. Ну-ка, там не наколдовано случайно? Посвети туда. Что-то больно цепь глубоко. Так, с натяжником не наколдовано. Я думаю, есть смысл попробовать его. У нас есть наваренный, кстати. Попробовать поставить наваренный. Здесь вот мертвые точки опять на место выставить. Просто, возможно, погнула клапан при проскальзывании цепи. В общем, такие дела. Увидим дальше, да? Да.